안녕하세요, 여러분. Сегодня у нас с вами будет практика аудирования по корейскому для начального уровня ЧОГЫП. Я что-то посмотрела и поняла, что очень давно не было никакой практики аудирования для начальных уровней, поэтому сегодня мы с вами работаем, как всегда. Я сейчас покажу лексику, которую вы можете не знать, а затем вы 3 раза слушаете, 2 раза слушаете без текста и третий с текстом, а затем переводим. Итак, здесь лексика, которая может вам понадобиться. Плюс там есть похожие слова, которые как бы по большему счету англицизмы, поэтому, скорее всего, вы там какие-то вещи сами поймете, узнаете, если что. Итак, хвадзангсом– это ватный диск, чоксида– смочить, ольгуль такта– вытирать лицо, сугон– полотенце, вот это вот длинное cleansing water– это мицеллярная вода. Онгман, беспорядок, неразбериха, он может быть в голове. Морига онгман, то есть такая какая-то беспорядочная голова, такое состояние не очень приятное. Мультфильда, включить воду. Янчерель хада, чистить зубы. Хенгуда, полоскать, ополаскивать. Тритмонты, маска для волос, ну то есть трейтмент, да, как бы с английского. Патиоши, гель для душа. Кеккыси хенгуда, прополоскать до чиста. Чок-чок-хада, увлажненный. Могёк, принятие ванны. Именно ванны, не душа. Просто вот именно самой ванны. Йогцо– это ванна. Тамгыда– погружать, окунать. Мидзиган-хада– это какой-то прохладный, такой тепловатый. В общем, в тексте это конкретно будет мидзиганхан-муль, то есть вода комнатной температуры. Нункобльтеда– убирать выделения из глаз, ну вот эти вот утренние корочки, скажем так. Все, дальше вы 3 раза слушаете, а потом мы с вами будем переводить. 저는 하루에 2번 세수를 해요. 아침에 1번, 저녁에 1번 세수를 해요. 아침에는 일어나자마자 세수를 해요. 눈곱을 떼고 미지근한 물로 얼굴을 씻어요. 아침에는 가볍게 세수해요. 대신 저녁에는 아침보다 꼼꼼하게 세수해요. 낮에 선크림을 바르고 화장도 하거든요. 그래서 자기 전에 깨끗이 씻어야 해요. 먼저 클렌징 워터로 화장솜을 적셔요. 그리고 화장솜으로 얼굴을 닦아요. 그 다음 다시 클렌징 폼으로 세수를 해요. 저녁에는 이렇게 2번 세수를 해요. 세수를 다 하면 수건으로 얼굴을 닦아요. 그리고 에센스와 수분 크림을 발라요. 가끔 시간이 있으면 마스크팩도 해요. 저는 보통 하루에 1번 샤워해요. 주로 아침에 출근하기 전에 샤워를 해요. 자고 일어나면 머리가 엉망이거든요. 그래서 나가기 전에 샤워를 해야 해요. 먼저 샤워기 물을 틀어요. 그리고 물이 따뜻해질 때까지 기다리면서 양치를 해요. 그 다음 머리를 물에 적셔요. 그리고 샴푸로 머리를 감아요. 머리를 헹구고 나서 트리트먼트를 발라요. 그리고 바디워시로 몸을 씻어요. 마지막으로 머리와 몸을 깨끗이 헹궈요. 샤워를 다 하면 수건으로 몸을 닦아요.
그리고 바디로션을 발라요. 바디로션을 바르면 피부가 촉촉해져요. 목욕은 욕조에 몸을 담근 후에 씻는 거예요. 저는 목욕은 자주 안 해요. 시간이 오래 걸려서 조금 귀찮거든요. 그래서 시간이 많을 때만 가끔 해요. 특히 겨울에 목욕을 하는 편이에요. 먼저 욕조에 따뜻한 물을 받아요. 그리고 욕조에 조용히 앉아 있어요. 그러면 몸이 따뜻해지고 스트레스가 풀려요. 가끔 욕조에서 음악을 듣기도 해요. 그럼 정말 힐링되는 기분이에요. 저는 하루에 2번 세수를 해요. 아침에 1번, 저녁에 1번 세수를 해요. 아침에는 일어나자마자 세수를 해요. 눈곱을 떼고 미지근한 물로 얼굴을 씻어요. 아침에는 가볍게 세수해요. 대신 저녁에는 아침보다 꼼꼼하게 세수해요. 낮에 선크림을 바르고 화장도 하거든요. 그래서 자기 전에 깨끗이 씻어야 해요. 먼저 클렌징 워터로 화장솜을 적셔요. 그리고 화장솜으로 얼굴을 닦아요. 그 다음 다시 클렌징 폼으로 세수를 해요. 저녁에는 이렇게 2번 세수를 해요. 세수를 다 하면 수건으로 얼굴을 닦아요. 그리고 에센스와 수분 크림을 발라요. 가끔 시간이 있으면 마스크팩도 해요. 저는 보통 하루에 1번 샤워해요. 주로 아침에 출근하기 전에 샤워를 해요. 자고 일어나면 머리가 엉망이거든요. 그래서 나가기 전에 샤워를 해야 해요. 먼저 샤워기 물을 틀어요. 그리고 물이 따뜻해질 때까지 기다리면서 양치를 해요. 그 다음 머리를 물에 적셔요. 그리고 샴푸로 머리를 감아요. 머리를 헹구고 나서 트리트먼트를 발라요. 그리고 바디워시로 몸을 씻어요. 마지막으로 머리와 몸을 깨끗이 헹궈요. 샤워를 다 하면 수건으로 몸을 닦아요. 그리고 바디로션을 발라요. 바디로션을 바르면 피부가 촉촉해져요. 목욕은 욕조에 몸을 담근 후에 씻는 거예요. 저는 목욕은 자주 안 해요. 시간이 오래 걸려
걸려서 조금 귀찮거든요. 그래서 시간이 많을 때만 가끔 해요. 특히 겨울에 목욕을 하는 편이에요. 먼저 욕조에 따뜻한 물을 받아요. 그리고 욕조에 조용히 앉아 있어요. 그러면 몸이 따뜻해지고 스트레스가 풀려요. 가끔 욕조에서 음악을 듣기도 해요. 그럼 정말 힐링되는 기분이에요. 저는 하루에 2번 세수를 해요. 아침에 1번, 저녁에 1번 세수를 해요. 아침에는 일어나자마자 세수를 해요. 눈곱을 떼고 미지근한 물로 얼굴을 씻어요. 아침에는 가볍게 세수해요. 대신 저녁에는 아침보다 꼼꼼하게 세수해요. 낮에 선크림을 바르고 화장도 하거든요. 그래서 자기 전에 깨끗이 씻어야 해요. 먼저 클렌징 워터로 화장솜을 적셔요. 그리고 화장솜으로 얼굴을 닦아요. 그 다음 다시 클렌징 폼으로 세수를 해요. 저녁에는 이렇게 2번 세수를 해요. 세수를 다 하면 수건으로 얼굴을 닦아요. 그리고 에센스와 수분 크림을 발라요. 가끔 시간이 있으면 마스크팩도 해요. 저는 보통 하루에 1번 샤워해요. 주로 아침에 출근하기 전에 샤워를 해요. 자고 일어나면 머리가 엉망이거든요. 그래서 나가기 전에 샤워를 해야 해요. 먼저 샤워기 물을 틀어요. 그리고 물이 따뜻해질 때까지 기다리면서 양치를 해요. 그 다음 머리를 물에 적셔요. 그리고 샴푸로 머리를 감아요. 머리를 헹구고 나서 트리트먼트를 발라요. 그리고 바디워시로 몸을 씻어요. 마지막으로 머리와 몸을 깨끗이 헹궈요. 샤워를 다 하면 수건으로 몸을 닦아요. 그리고 바디로션을 발라요. 바디로션을 바르면 피부가 촉촉해져요. 목욕은 욕조에 몸을 담근 후에 씻는 거예요. 저는 목욕은 자주 안 해요. 시간이 오래 걸려서 조금 귀찮거든요. 그래서 시간이 많을 때만 가끔 해요. 특히 겨울에 목욕을 하는 편이에요. 먼저 욕조에 따뜻한 물을 받아요. 그리고 욕조에
조용히 앉아 있어요. 그러면 몸이 따뜻해지고 스트레스가 풀려요. 가끔 욕조에서 음악을 듣기도 해요. 그럼 정말 힐링되는 기분이에요. Итак, я надеюсь, что вам все было понятно. Если нет, то там были такие достаточно специфичные вот эти вот англицизмы, скажем так, поэтому, может быть, что-то было непонятно. А сейчас мы с вами все разберем. И советую потом, если какие-то были трудности, еще раз на всякий случай переслушать уже после того, как мы переведем это все. 저는 하루에 2번 세수를 해요. Ну, тут вроде просто, да, то есть я дважды в день, 2번, 하루에 каждый день 세수를 해요. умываюсь. 아침에 한 번, утром один раз, 저녁에 한 번 세수를 해요. И вечером один раз умываюсь. 아침에는 일어나자마자 세수를 해요. Утром сразу как встану 자마자 это вот как бы сразу, прям сразу. 일어나다 вставать. Сразу как встану 세수를 해요. умываюсь. 눈곱을 떼고, убираю вот эти корочки из глаз. 미지근한 물로 얼굴을 씻어요. Да, умываю лицо с помощью чего? Вот этой воды комнатной температуры. 아침에는 가볍게 세수해요. Утром я, ну, легко умываюсь, в общем-то, да, не сильно как-то легонько. 대신 저녁에는, но вместо этого вечером, 아침보다 по сравнению с утром, 꼼꼼하게 세수해요. 꼼꼼하다 это какой-то дотошный, тщательный, может быть, человек 꼼꼼하다, то есть такой тошный. Ну, не обязательно всегда в плохом смысле, просто как бы так можно тоже использовать. А получается, вместо этого, вместо утра, по сравнению с утром, вечером я очень тщательно умываюсь. 낮에 선크림을 바르고 днем наношу солнцезащитный крем. 화장도 하거든요. И делаю макияж. То есть мы вот эту вот первую строчку объясняем 거든요, потому что, да. А вот вечером я тщательно умываюсь. Почему? Да потому что вот это, вот это, вот это. Да, то есть там солнцезащитный крем и макияж делаю, нужно тщательно умывать лицо. дальше. 그래서 поэтому 자기 전에 깨끗이 씻어야 해요. Перед тем, как 자다 спать, да, перед сном 깨끗이 씻어야 해요. следует, надо делать, умываться начисто. 먼저 클렌징 워터로 화장솜을 적셔요. Изначально, сначала, с помощью мицеллярной воды я смачиваю диск, да, то есть я смачиваю диск ватный мицеллярной водой. 그리고 화장솜으로 얼굴을 닦아요. Ну и вытираю лицо ватным диском. 그다음, затем 다시 클렌징 폼으로 세수를 해요. Затем снова пенкой для умывания умываюсь. 저녁에는 이렇게 2번 세수를 해요. вечером я умываюсь так дважды, да, 2번, 2 раза. 세수를 다 하면, когда я все сделаю, полностью умоюсь, 수건으로 얼굴을 닦아요. 수건, полотенце로 с помощью полотенца вытираю лицо. 그리고 에센스와 수분 크림을 발라요. Также я наношу эссенцию, да, тонер и увлажняющий крем. 가끔 иногда 시간이 있으면 마스크팩도 해요. Иногда, когда у меня есть время, я также делаю маски. 저는 보통 하루에 한 번 샤워해요. Я обычно каждый день один раз 샤워하다 моюсь. 주로, в основном, 아침에 출근하기 전에, перед тем, как пойти на работу утром, 샤워를 해요. моюсь. 자고 일어나면, когда я посплю и встаю, если, да, 머리가 엉망이거든요. Потому что голова у меня такая вот беспорядочная. 그래서 나가기 전에 샤워를 해야 해요. Поэтому
перед тем, как уходить, нужно принимать душ. 먼저 샤워기 물을 틀어요. Для начала я включаю воду, да, для того, чтобы помыться. 그리고 물이 따뜻해질 때까지, до тех пор, пока, до тех пор вода становится теплой, вот это вот, да, у нас как бы действие изменяющееся. То есть вот у нас есть 따뜻하다, чисто просто теплая вода, 따뜻해지다, вода, которая становится теплой. 기다리면서 양치를 해요. До тех пор, пока я жду, когда вода нагреется, да, станет теплой, 으면서, это параллельно что-то делаю, 양치를 해요. Чищу зубы. Я жду и чищу зубы. 그 타임 머리를 물에 적셔요. Затем я, в общем-то, замачиваю волосы, да, ну, мою волосы, можно так сказать. В общем-то, окунаю волосы в воду, намачиваю их. 그리고 샴푸로, ну, это шампунь, да, 머리를 감아요. мою голову с шампунем, да, с использованием шампуня. 머리를 헹구고 나서 트리트먼트를 발라요. 머리를 고나서, после того, как полностью что-то заканчиваю, после того, как я прополаскиваю волосы, наношу маску. 그리고 바디워시로 몸을 씻어요. И мою тело с помощью геля для душа. 마지막으로, затем, в конце, самое последнее, последним, 머리와 몸을 깨끗이 헹궈요. Затем, последнее, что я делаю, голову и тело дочисто споласкиваю. 샤워를 다 하면, когда я полностью помоюсь, 수건으로 몸을 닦아요. С помощью полотенца высушиваю тело, да, протираю. 그리고 바디 로션을 발라요. также наношу лосьон для тела. 바디 로션을 바르면 피부가 촉촉해져요. Если я наношу этот лосьон для тела, кожа 촉촉해지다. Вот опять, да, у нас становится какой? Кожа становится увлажненной. 목욕은 욕조에 몸을 담근 후에 씻는 거예요. После того, как я окунаю тело в ванну, да, когда я моюсь, я окунаю тело в ванну и затем моюсь. Ну, смываю это все. 저는 목욕은 자주 안 해요. Я часто не принимаю ванну. 시간이 오래 걸려서 조금 귀찮거든요. Потому что это занимает 오래, много времени, и это немножечко скучно из-за этого. 그래서 시간이 많을 때만 가끔 해요. Поэтому лишь когда много времени есть, изредка принимаю ванну. 가끔 해요. 특히 겨울에 목욕을 하는 편이에요. Я вот это вот отношусь к категории людей, да, которые принимают ванну зимой обычно. 먼저 욕조에 따뜻한 물을 받아요. Обычно я набираю, да, 물을 받다, набирать воду. Обычно я наполняю ванну водой теплой. 그리고 욕조에 조용히 앉아 있어요. И тихонечко сижу в ванне. 그러면 몸이 따뜻해지고 스트ресс가 풀려요. Поэтому водичка тепленькая, телу тепло, да, и из-за этого у нас уходит стресс. 가끔 욕조에서 음악을 듣기도 해요. Иногда, когда я моюсь, да, в ванне, музыку тоже слушаю. 그럼 정말 힐링되는 기분이에요. Это действительно настроение какое healing. Это тоже от английского. В общем-то, восстанавливающее настроение, да. Настроение, которое мы хилим. То есть чиним, можно так сказать. Я не знаю даже, как это правильно, более адекватно, чтобы звучало. В общем-то, настроение наше улучшается, да. То есть мы его, по сути, улучшаем. Итак, 여러분, мы с вами сегодня закончили. Надеюсь, что это было вам полезно. 들어주셔서 감사합니다. Увидимся в следующих видео.